Знако у прямому ефірі на каналі TV, і Ми говоримо про один доволі резонансний злочин майже дворічної давнини. Мова йде про вибух у Свято-Покровському храмі міста Запоріжжя влітку 2010 року. І у нас у гостях Ольга Дьоміна. Мати двох обвинувачених у цьому злочині Антона Харитонова та Сергія Дьоміна. Пані Оля, скажіть, будь ласка, чому ви вважаєте версію про конфлікт Свято-Покровської громади та мережі гіпермаркетів Амстор Бізнес-конфлікт? Больше реальную причину выбуху, за которую судят ваших, ваших детей? Ну хотя бы потому, что на досудебном следствии и в суде священнослужители все опрошенные скрыли факт этого конфликта. Когда спрашивали, есть ли были ли какие-то конфликты у церкви или внутри церкви, все в один голос говорили, что нет, конфликтов не было. И не упоминался конфликт, а это серьезный, я считаю, конфликт с когда они приобрели эту землю, он стор, то есть приобрел, внес задаток, потом не смог получить свой миллион. Я считаю, это более веский аргумент для того, чтобы потом какие-то разборки начались, чем то, что придумало следствие в отношении моих детей. Что известно с приводу алиби? Вы говорили, у вас есть певні данные, певна схема, яка доводит алиби ваших, ваших детей. Про что идется? Нам пришлось взять на себя роль следователей, в общем-то, выполнить их работу. В материалах дела есть техни... записи, подтверждающие алиби моих детей, и мне кажется, в самом начале должно было все развалиться, потому что, ну, это никуда не деть. Что за запись? Распечатки телефонных звонков 27 июня 2010 Июль. июля. 27 сімого 2010 дві тисячі року, коли по версии следствия, якобы Сережа передавав Антону взрывное устройство 18 в 18.20 в паркі э, торгового колледжа. ви поклали ці роздруківки, ці э, точки на мапу да. і що з цього вийшло навіть у нас навіть є слайд з цього приводу. Можемо його подивитися. Ви його би могли прокоментувати, будь ласка. Прошу, можем даже сделать несколько э, ближе, подойти. Вот тут, да, вот тут. Ну, тут. Вот от тут, вот по... тут. Так. По версии следствия, якобы, передача устройства происходила в районе торгового колледжа. Это вот под цифрой 3, проспект... Просп... Ой, нет, это Героев Сталинграда. Так, это место передачи вибухового да, устройства. Это так, як... якобы 18-20. А средствами технической связи зафиксирован и принят звонок вышкой в районе мы находились с Антоном в районе автовокзала. Это це... Артема. Ну, это точка под номером один. Пи... Да, под номером один. А точка под номером семь, это есть та вежа, которая зафиксировала звонок. Да. И вот а расстояние от точки номер один до точки номер три три километра 350 метров. Мы находились по, есть распечатки, там время указано 1827-1828, когда Сережа звонит из своего дома по адресу украинская 42, звонит Антону. Украинская 42 ⁇ это точка под номером 2. Да. Так. В это время Сережа звонит Антону, и вышка принимает звонок в районе Артема. Артема сім це точка під номером 6. тобто найближче до місця розташування вашого о, другого сина Сергія, який дзвонить Антону, який з вами да, біля автовокзалу. Ми знаходимося в цей час на автовокзалі, і це зафіксовано... вышкой, распечаткой, которая имеется в материалах дела. Этого никуда не денешь. Мало того, что пасечник это приезжает, подтверждает. Это свидок, за кем вы там бачились. Да, это юрист, бывший следователь прокуратуры из Хмельницка. У него записи в блокноте были. В это время мы находимся с ним с 18 до 19 целый час в районе автовокзала. То есть физически никак, разве что на метле можно было прилететь туда, встретиться и, и так далее. То есть Технически зафиксирован прием звонка в районе автовокзала, а следствие пишет, что в это время происходит передача. Происходит вот такая несостыковка. Пани на ваш взгляд, вся схема у нас что доводит? Это стопроцентное алиби. Это говорит о том, что дело было сфальсифицировано изначально. Правоохранители даже не потрудились убрать. Вот, вот такой ляпус. Как может человек находиться в одном месте, а телефон вместе с ним находиться в другом месте? И тем более, что это подтверждается, и я рядом еще была. Сережа звонил мне, он не мог мне дозвониться. Потом делали запрос, мои телефонные звонки тоже подтверждены. И он звонил на Антона телефон, и Пасечник говорит, что мама была вместе с сыном. Он давал показания очень обоснованно рассказывал, о чем мы говорили, показывал документы, ну и плюс вот эти вот распечатки. Когда в суде мы это все предоставили, судья на это внимания никакого не обратил. Но куда уж более алиби, я не знаю. Скажите, пожалуйста, как сейчас происходит перебег судового процесса, как вы его оцениваете? На мой взгляд, ну я уверена в этом, судебный процесс, в общем-то, ведется предвзято, явно обвинительным уклоном судьи, и с... он скорее ведет себя в отношении защиты очень предвзято в том плане, что все ходатайства защиты отклоняются. Зато он... это скорее второй прокурор, чем судья. То есть я просто хочу сказать о том, что уже сейчас видно, какой может быть приговор. Судья Минасов не желает вот приобщать к материалу, не приобщать, а обращать внимание на вот такие очевидные вещи, на показания свидетелей, на то, что даже свидетели со стороны обвинения, вызванные в суд, давали показания о том, что они невиновны, рассказывали, как их избивали, что с ними делали. То есть он на все это закрывает глаза и ну, на мой взгляд, готовят обвинительный приговор. А в какие стадии процесс сейчас? Э, Завтра мы знаем, есть судовое Завтра будет заседание, заседание. дебаты, чище еще до подсветки? Ну, как на прошлом заседании, на позапрошлом объявил судья Минасов, готовится к дебатам. Хотя еще экспертиза не пришла из Донецка. Адвокаты должны ознакомиться с ней, может, будут какие-то ходатайства, но, похоже, суд уже торопится это дело закончить. Ні, ні один свідетель врач, недопрошена допрошена що одна свідниця. Ну тим менше, похоже, суд готов к дебатів і к винісінню приговора. На ваш погляд, чому так сталося? Чому о, ваші діти е, потрапили в цю о, історію? Чому, на ваш погляд, не перевірялася настільки ретельно версія про бізнес-конфлікт і завдаток у мільйон гривень, який міг, міг би бути причиною вибуху? Наш президент, когда это все произошло, дал указ раскрыть это преступление в кратчайшие сроки, то есть 5 или 7 дней. Изначально следствие прошло, в общем-то, по правильному пути. Стали искать там и женщину, составляли фоторобот, и другие версии были. Но когда поняли, что это затянется надолго, и тут нужно работать, думать головой, решили пойти более легким путем. Выбрали Антона вот такого немножко, не от мира сего. Поняли, что с него можно лепить все, что угодно. Это, ну и потом уже Сережа, Женя появились, там, я должна была быть, но не получилось со мной. И я почему-то уверена, что знали, кто за этим стоит, и не хотели поднимать эту тему. Во-первых, это тема церкви. И я так думаю, что в этом замешаны не последние люди города, кто, в общем-то, мог в этом принимать участие, потому что... Когда поднимался вопрос земли, там, я не хочу называть просто фамилии, это работа следователей этим заниматься, прокуратуры и других органов. Просто не хотели вот такую страшную истину вытаскивать на свет Божий. Проще всего повесить на каких-то там панамарей, которые не смогут, они на их взгляд не смогут защитить себя, чем поднимать вот такой вот скандал, такой резонанс, что в этом может быть замешана церковь, в этом может быть замешаны еще высокопоставленные люди. И опять же, страх не угодить президенту. Президент сказал, перед ним отчитались, в двух или трехдневный срок Могилев уже отчитался, что преступники найдены. Когда Виктор Федорович дважды переспросил, вы уверены в этом, он, отведя глаза, сказал да. И потом уже у них просто не было, я так думаю, обратного ну, другого. Ну, не могли они поступить иначе, ну как они скажут, что мы обманули вас? Нет, вот они пошли таким путем. Все дело в наших правоохранителях, которые очень боятся и в таких вот приказах, ну когда дать приказ раскрыть такое преступление в такие сроки, хватают первых попавшихся, избивают их, шантажируют, запугивают, все что угодно делают. И невиновные вот как правило оказываются на скамье подсудимых, настоящие преступники на свободе, а взрывы продолжаются. Пані Ольга, Гадякова еще прошли до нас у студии, мы божаем вам терпения и і... Подіватимемося на правосуддя і на справедливість. Будемо разом пильнувати хід цього судового процесу і обов'язково будемо розповідати і повідомляти, а також проводити власні розслідування цієї історії. Дякую вам, що були з нами. До побачення. До побачення.